Сидят на кухне две подруги, пьют кофе. Рядом спит огромный бульдог и храпит. Одна смотрит на собаку и говорит: «Я где-то слышала, чтобы избавиться от храпа, нужно повязать красную ленточку, ну ты поняла куда. Сейчас попробую». Принесла ленточку, повязала, точно не храпит. Вечером пришел пьяный в хлам муж, завалился на диван и тоже храпит. Жена ему сделала бантик, помогло. Утром муж идет в туалет, через 2 минуты выходит явно в шоке, и видит у собаки точно такой же бантик. Не помню, Тузик, где мы вчера были, но явно взяли призовые места.